пустые печки, а в небе кружится планета. Но не дрова, а просто свечки тепло нам дарят в мире этом. Уходит прошлое лучина, но все же, как ни странно это, она является причиной рождения тепла и света. И люди, вспомнив про приметы, вдруг начинают верить в сказки. Они читают книги эти, и в них найдут на все подсказки. Как жаль, что нет в кострах прогресса, куда-то канули дрова. А может, это интересно, когда-то кончились слова. Дарите бестолковость эту, ее ценю я больше всех. Дарите мне по интернету свой бестолковейший